Думаєте, надто складно жонглювати трьома предметами одночасно, та ви справляєтеся з більшою кількістю щодня? І робота, і сім'я, і здоров'я, і друзі, і відпочинок, і розваги усім цим ми намагаємося управляти одночасно. Та не завжди вдається втримати рівновагу. Для якої здавалося б не так багато й треба, просто щоб наші бажання, можливості, прагнення і потреби збігалися, можна вообще подумати о том, що мені хочеться в жизни житті, саме в цей період. поскольку, мне кажется, еще с течением жизни у человека меняются приоритеты. Например, в более молодом возрасте всегда люди больше уделяют времени работе, карьере, своему личностному развитию и так далее. Где-то там к 30 годам или там немножко за 30 люди уже, конечно, меняют свои приоритеты, и им больше хочется каких-то личных отношений, семьи, детей и так далее. Универсальный прием гармонизации життя – дотримуватися принципу добра. Делая добро для вашего здоровья, вы обеспечиваете успех и в карьере, а той, в свою чергу, поддерживает семейную идиллию. Я думаю, что в равных частях выстрелить можно. Это все будет зависеть от усилий, которых человек предлагает, для того, чтобы и работа, и личная жизнь была одинаково насыщенной. То есть это нужно понимать, что за этим стоит труд. Это не просто, как бы, человек взмахнул волшебной палочкой, и у него все получилось. Вот и другой принцип – действовать и брать ответственность на себя. Если сам, сама я работаю на монотонной работе, то это моя задача находить себе другие интересные факты какие-то, переключать свое внимание, обучаться чему-то новому. До 35 лет рекомендуется освоить три профессии. Три профессии, желательно абсолютно разных, связанных с абсолютно разным. А где кто радует просто не разделять сферы своего жизни на мандаринки, а воспринимать их как один целый грейпфрут? Лично у меня нет жесткого разделения. Для меня даже слово «работа» не является тем, которым я пользуюсь. Да, это привычное и употребимое нами слово, но в моих внутренних ощущениях это дело, которым я занимаюсь. Это дело полностью соответствует моим на данный момент желаниям, потребностям и удовлетворяет их. Соответственно, есть время, которым я занимаю, которое я занимаюсь своим делом. Есть другое время, которое я занимаюсь другими делами. Гармонийные погоды у вашем офисе.